Греческий салат. Огурцы разрежьте пополам, удалите мякоть и нарежьте ломтиками. Перец нарежьте квадратиками. Помидоры черри разрежьте пополам, лук нарежьте полукольцами. Смешайте все ингредиенты в большой чаше. Для заправки соедините давленый чеснок, орегано, дижонскую горчицу, винный уксус, соль и перец. Влейте оливковое масло. Заправьте салат. Отдельно нарежьте брынзу кубиками, маслины колечками. Добавьте к салату, перемешайте все ингредиенты. Греческий салат готов. Приятного аппетита!